Такого рода парусников много знаете где? Нет, не в Караганде. В Индонезии. А на Филиппинах он один. Филиппин Сайрин. Здесь много романтики и атмосферы. Кажется, что ты попал на какое-то старое пиратское судно. Только вместо пушек тут баллоны с воздухом. На парусах, конечно, эта яхта не ходит. Но эффектно их поднимает во время сафари несколько раз. Это что-то вроде шоу для гостей. И фоточки на фоне парусов получаются, конечно, шикарные. Что еще шикарного на этой яхте? Каюты. Они здесь просторные, удобные, с приятными мелочами. Например, ключи на дверцах шкафов, чтобы те не били по нервам во время качки. Или, например, не хотите кондиционер? Вот вам вентилятор. Очень приличные санузлы. Везде, кроме носовых кают. А вот носовые, такие же большие, как и остальные, но вот санузел – это забытая классика. Душевая лейка прямо над полом перед раковиной. Но сухие ноги – это же не про дайверов, да? Все 8 кают расположены на нижней палубе. Большие зеркала в обрамлении старого дерева. Так и кажется, что в них сейчас отразится изысканная дама в дорожном платье XVIII века и скажет: «Как я устала от этих ужинов с капитаном». Кстати, о еде. На Сирене проводят брифинги не только про безопасность, но и про ужины. Когда шеф-повар, срывающимся от восторга голосом, а может быть, захлебываясь слюной, не знаю, объявляет еду. Это забавно, послушайте. Buttered corn, peas, carrots. For the exciting main course, we have fried fish with escabeche sauce. Pork ribs with barbecue. Chicken with mango sauce. Let's proceed to sauces. We have sweet chili sauce, native sauce, and the fresh chili. Chop, chop, chop. And for the last but not the least, the Philippine steamed rice. That's all for tonight, guys. Enjoy it. What are you waiting for? Вот это чоп-чоп-чоп стало просто визитной карточкой Филиппин Сайрин, и многие с теплотой вспоминают этот пароль для посвященных. Завтраки, обеды и ужины проходят на свежем воздухе, потому что зона ресторана находится на палубе, под тентом. И во время дождя это, по-моему, тоже очень романтично. Как у многих деревянных яхт, лаунж-салон находится на подиуме и в таком месте, где невозможно сделать потолки 2,70. Вот у меня 1,65 м, и мне хочется пригнуться. Кто-то скажет «шар», а кто-то, каждый раз вскакивая с дивана, будет вспоминать мать. Дайв-дек расположен посередине верхней палубы. Все, в общем, продумано, все удобно, но предполагается, что вы полностью экипируетесь и идете вот по этому проходу, вот к этому проему и дальше по вертикальной лестнице по борту вниз, где вас уже ловят в зодиак. И такие упражнения 3-4 раза в день. Любуемся подводным миром Бисайских островов, конечно, Китовой. Интересным макро. Трэш и Шарк. И возвращаемся на борт. Мы спросили круиз-директора о команде. Команда, которая у меня сейчас, я ею реально горжусь. Мы вместе уже много лет. Старейший член команды работает здесь с 2009 года, то есть 15 лет. Она начинала с Philippines Siren One, а это уже Philippines Siren Two.
И у нас есть человек в дайв-команде, который тоже работает уже почти 15 лет. И это здорово. Я тоже работаю уже 16 лет. Капитан работает у нас постоянно уже 12 лет. Наш повар с нами 10 лет. Один из механиков тоже 10 лет. То есть мы давно вместе работаем, ладим друг с другом. Это наш дом. И, конечно же, мы захотели каких-то историй от такого опытного человека, как Джо. О, да. Я вспоминаю целых 2 случая. У нас была группа из Мексики. Они были классными, веселыми, вежливыми людьми. Атмосфера была отличной. Они привезли с собой игрушечных резиновых кур, знаете, которые орут. И что же они с ними делали? А надо сказать, что это был full charter для группы друзей, которые хорошо друг друга знали. И вот если кто-то забывал что-то важное для дайвинга, например, кто-то сел в лодку и обнаружил, что забыл маску, то в следующий раз, на следующий дайв ему привязывали эту курицу на баллон, и она торчала над водой и орала при погружении. И однажды я забыла что-то упомянуть на брифинге, вспомнила поздно, и все. На следующий раз я пошла на дайвинг с курицей. И был один довольно странный случай. У нас была группа молодых профессиональных дайверов из Австралии. И они выпили рекордное количество пива. 900 банок за неделю. Они действительно были очень высокой квалификации. Большинство из них были инструкторами или дайв-мастерами. Они пили после 4 погружений. Брали пиво, выливали его в чан и пили из него до 9 или до 10 вечера. Потом шли спать и утром вставали огурцами и шли нырять. А теперь о смешном. Некоторые из них, кто недавно стал дайв-мастером в Австралии, делали ночные погружения. Ну, не просто так, а голышом. Вот такая традиция. Я тоже была в воде. Было одно правило — направлять свет фонаря только туда, куда показывает гид. Ну, потому что если направить его в другую сторону, вы увидите голых дайверов. Они этого не хотели. Но, конечно, время от времени кто-то нарушал правила. Вот так они праздновали получение дайв-мастера. Было много смеха потом, конечно. Все их поздравляли с мастером и с этим традиционным голым заплывом. Вот такая странная традиция. Бисайские острова хороши и под водой, и на земле. Поэтому мы спросили Джо, что они предлагают тем, кто не ныряет. Да, иногда у нас бывают пары, где один ныряет, а другой его просто сопровождает. Или второй тоже нырял, но возникли проблемы с ушами. Что мы делаем? Мы смотрим по маршруту. Если рядом с рифом есть мелководье, где интересно поснорклить, мы предлагаем снорклинг. А обязательно даем спасательные жилеты. Их не нужно одевать, вы можете просто висеть на нем, но по правилам он должен быть. Динги заберет вас вместе с дайверами, выбросит на мелководье и будет дежурить. Если захотите вернуться раньше, через полчаса, например, водитель вас заберет и отвезет на яхту. В некоторых локациях мы стоим рядом с островами, где есть пляжи, какие-то виллы, бары, где можно посидеть. Если вы не ныряете, мы можем отвезти вас на остров, например, с первым дайвом отвезти, а забрать после второго дайва. На некоторых островах можете купить сувениры, просто прогуляться. И в назначенное время подойти к указанному месту, и мы вас заберем. В целом яхта очень интересная, с хорошим сервисом, с особой атмосферой. Особенно если вы молоды душой и коленями.